Окончив ганчо, сняв пиджак и брюки на защипах, тангеро, чтоб не обижать сальсеро, скрипнул тихо. У вас так ярко и свежо, подвижно и задорно, но вижу лишь крученье жоп. И нету даже ронды. Болео нет и хиро нет. Сакады вам не снились? Прости, но сальса не по мне. Не совпадаем в стиле. Тот скрикнул: сальса, горяча, энчухла кубанита. Вмешался в спор адепт Бачат. Ну что вы тут фоните? Куда приятнее камбре. Кизомбер славил волны и отказался наотрез от джаза и от соло. А Линди Хоппер молча твист налаживал с паркетом. Он был довольно неказист, но шустр и бодр при этом. Ему по джазу были все романтики, страдальцы. Крутился белкой в колесе он на свободных пальцах. «И не покрутишь у виска», — сказал матерый Зукер. «Все время занята рука. Да, впрочем, обе руки. Зато из ваших дам никто не крутит головою. Зук — это танец непростой. Сплошная непристойность», — в ответ тангера заключил, начистив фрак и совесть. Квик-слоу ваши тум-чик-чик не лезут в мой кроссовок. Все ваши уличные па не доросли до танго. А танго в пьяных кабаках взросло, но это тайна. Все танцы парные родня, танцоры толерантней. Друг друга потеплей обняв, вы в теневую встаньте.